сейчас за нами придут. Будет противно и страшно. Молчи, не плачь, не бойся. И не задавай никаких вопросов. Конвой, тихо шепнула мама. Помни, что я сказала. Быстро пошли, раздалось рядом. Быстрее покрикивали солдаты. Я изо всех сил старалась не заплакать. Нас с мамой запихнули на станции в вонючий товарный вагон, загруженный мешками и ящиками. Закрыли, заперли дверь, и поезд пошел. Ну, поехали. Мама, почему? – прошептала я. Никогда и никому не задавай вопросов. Здесь вопрос может стоить жизни. Запомнила? И я запомнила. Привезли в еще не действующий, строящийся лагерь, где собрали жен и детей, врагов народа. Были, как положено, колючая проволока, вышки, часовые на них. На территории ряды строящихся бараков и несколько готовых, пустых. В них не живут, это рабочая зона, в ней делают саман. В Киргизии это самый расхожий строительный материал – саман. Обожженный кирпич из смеси глины, мелко рубленной соломы и воды, готовят его очень просто. В яму сыплют глину, солому, наливают воду и смешивают все ногами. Ходят по колено в этой массе. Долго ходят. Несколько часов. Саман куйганкыш. В обычной жизни это делают сначала лошади, а потом до кондиции уже более ровную массу доводят женщины. Когда масса готова, ее отвозят на сушильную площадку, где ею набивают смоченной водой деревянные формы. Потом формы снимают, и саманные кирпичи сохнут на солнце. Жилая зона – это что-то вроде очень длинного, сплетенного из прутьев сарая без одной стены. Сооружение напоминает букву «П» с очень длинной перекладиной, обращенной открытой стороной к вышкам с часовыми. Внутри этого загона с крышей размещаются люди. Женщины и дети. Женщины и дети. Печальное место. Место это вдали и укрыто от посторонних глаз естественными преградами. С юга долину прикрывают отроги Киргизского хребта, с севера плавным полукругом охватывают лагерь 7 древних курганов, одинаковых по высоте, длине и расстоянию между собой. Так что из степи, где дороги и села, виднеются только курганы, за ними горы. Привезли последними все места под навесом, в углах, у стен, ну там, где теплее. Были заняты. Вдоль всего плетня на чемоданах и узлах сидели человек 30. Детей. Детей. Дети молчали, опустив глаза. Казалось, они боялись даже дышать. Разместились в середине, на юру, открытом всем ветрам. Неплохая гостиница, могло быть хуже. Вид отсюда прелестный. Как вы считаете, мадемуазель? Улыбнулась мама. В котором часу здесь подают ужин? Осведомилась мама у молоденького конвоира. Услышите, Билла, идите к конторе, посуду берите свою. Мне нужна лопата, бросила мама вслед. Лопату не положено. Не положено. Ну и правильно, согласилась мама. Я только размешу, а ты копай. И быстро очертила большой прямоугольник. Копай на 3 штыка. Могилу? Вот сюда.
рассмеялась мама. Погляди, к утру с гор подует холодный ветер, а напротив нашего места щель между курганами. На таком сквозняке ребенок простудится насмерть. Нужно закопаться в землю, ветер пройдет над нами. Женщина. А бабы только воют. И, взяв лопату, начал вырезать куски дерна. Сняли верхний слой, вместе с бортиком углубление было сантиметров 30, мелко. Не положено. Хватится. Ну, дальше вы уж сами как-нибудь. И, взяв лопату, ушел. Пришли с работы матери. Все заговорили, зашумели, заплакали. Начали устраиваться на ночь. Обеим первый раз в жизни придется спать в яме, на голой земле. В чемодане, кроме предметов гигиены, были пара полотенец, смена белья, мамина толстая зимняя юбка, детское шерстяное платьице, 2 лыжных костюма, 2 летних пальто. Мелкие вещи завернули в полотенце, получилась подушка. Большую клеенку мама положила одной частью на дно ямы, аккуратно распорола по шву юбку, развернула ее и тоже расстелила на дне. Надели лыжные костюмы, улеглись в яму рядышком. Накрылись второй частью клеенки, как одеяло. Мама тихонько стала рассказывать сказку. Ну, как ласточка унесла дюймовочку в дальние страны. Я слушал, как там тепло, как все красиво, какие прекрасные эльфы летают. Сегодня за ужином мы попали в волшебную страну эльфов и гномов, где, как известно, в кисельных берегах текут молочные реки. Ладно, Масявка, говорит папа, давай быстренько, пивай свой кисель и спать. А сказка будет? Будет тебе сказка. Давным-давно, когда солнце было ярче и вода мокрая. Ты не отвлекай меня. Вот. Значит, вот так. Давным-давно жила-была в Москве семья. Папа, мама, няня и совсем маленькая девочка. Папу звали папой. Папа назвал ее мамой. А вот девочку очень долго называли всякими разными именами, потому что имени у нее не было. Это про меня будет сказка, да? А приключения будут? Будут тебе приключения. Давай иди, умывайся, ложись. Когда я была маленькая, пока не было кроватки, я спала в чемодане. Он стоял на стуле, а его крышка была привязана к спине. И вот тогда меня и называли Масявка, Буба или как-нибудь еще. И вот это создание должно было получить имя. Папе нравились одни имена, а маме совершенно другие. Вот они спорили без конца. Один из друзей семьи предложил: назовите девочку Муссор. Это по-турецки звезда. Но мама решила все-таки Мусором дочку не называть. В общем, спорили бы они очень долго. Очень бы долго они спорились. Пока через 2 месяца родителям не принесли строгую повестку о штрафе и официальное напоминание, что вообще-то в стране существуют ЗАГСы, куда им следует явиться, зарегистрировать ребенка. Пошли втроем. Папа, мама и их друг Александр. Пока родители в коридоре у окна бурно спорили, ну как же будет называться это чудо, они передали ребенка другу, чтобы он его поддержал. Тот тихо зашел в комнату, из которой полчаса назад выдворили родителей доспоривать в коридоре, и зарегистрировал ребенка. С чувством выполненного долга он предложил родителям доспорить как-нибудь в другой раз, потому что эту девочку зовут Стелла, что на латыни означает звезда. Следующие несколько дней. Следующие несколько дней, ну, вероятно, не меньше недели, когда мама уходила на работу, была настолько занята, что просто ни на что не обращала внимания. Строила дом. Нужно было еще сантиметров на 30 углубить жилище. Она упорно целый день разрыхляла дно прямоугольной ямы, двигаясь от одного узкого края до другого. У нее были в
вполне приличные инструменты, которые после первого дня работы принесла мама. Заточенная палочка из саксаула. Очень твердое дерево. Саксаул. Величиной с карандаш. И чурбачок, немного длиннее вместо молотка. Если забивать палку в землю, отступив сантиметра на 2 от канавки, которую вырубала мама на дне у одного края ямы, то земля отваливалась. И так, ряд за рядом, пока не дойдешь до конца. Вечером, возвращаясь с работы, мама выгребала землю, вырезала новую канавку, в которую падала утром земля. А позже появился большой и длинный гвоздь. Он легко пробивал землю, а потом, если его покачать, легко вытаскивался. В полученную дырку вставляла палку, вбивалась она тогда очень легко, и земля осыпалась. А еще через несколько дней Гриша, мальчик лет 8-10, молча положил в ржавую лопнувшую лопату. Лопату, ржавую, лопнувшую. Без черенка. Без черенка. Ей было очень удобно выгребать землю, а если ее правильно подставить и изо всех сил треснуть сверху чурбачком, она откалывала целый пласт земли. Это было гораздо быстрее, чем с гвоздем и палкой. За день яма углублялась на 3-4 сантиметра. И, наконец, пришло время, когда дом был построен, делать стало нечего. Мама уходила утром на работу, а сидеть под навесом и сторожить неизвестно что категорически не собиралась. Каждому дураку понятно, что в рабочую зону ходить детям запрещено. Никто не может запретить ходить пожилой. Да. И ходила. Ну и ходила. Доходилось. В августе в тех краях еще очень жарко. И очень сухо. Трава почти вся выгорела, и степь к концу лета стала бурой. В ней почти не осталось зеленого цвета. Приближался день рождения. День рождения. Исполнялось 6 лет. Было совершенно ясно, что в этот раз никаких подарков не будет. Мне очень часто дарили подарки. Они всегда были завернуты в бумагу и завязаны веревочкой. И мне нужно было развязать эту веревочку самой. Однажды папа принес домой громадный сверток. Он был навязан веревочкой. Он поставил этот сверток на пол и серьезно так спросил: интересно, интересно, что же там внутри? Развяжи его аккуратненько, посмотри. Я обошла сверток кругом. Он был длинный, выше меня. Он стоял на полу и слегка покачивался. Надо было развязать все узлы и посмотреть. Я трудилась очень долго. И вот бумага снята, и на полу стоит конь серый в яблоках. Хвост и грива светлые, а седло и уздечка красные. Стремена настоящие. Вот теперь лихо вдену ногу в стреме, я казак лихой, ура! Ура! Седло поскрипывает, и конь скачет, ура! Меняя шляпу с пером на серебряный картонный шлем, я из прекрасного принца превращалась в отважного витязя. Я освобождала принцессу, зарубив трехглавого дракона, и билась с татарами, как Евпатий Клавра. А когда я стала постарше, у меня появилась еще одна любимая игра. Цель – переделать реальную или сказочную историю, спасти героя, чтобы конец был счастливым. На помощь призвались все известные мне исторические сказочные персонажи, о которых раньше рассказывали мне родители. Я придумывал, как все это нужно было сделать, а вечером, выслушав меня, папа давал советы, указывая на слабые места плана. Вот, например, нужно спасти Жанну Дарк от казни. Нужно. Папа помогает понять обстановку. Значит, вот у нас тут карта. Это Франция. Вот здесь, значит, у нас город Руан. Наступать лучше со всех 4 сторон. Французов на помощь лучше не звать, потому что они верят, что Жанна колдунья. Я днем все придумываю, а вечером военный совет. По моему плану наступают со своими армиями с юга Спартак, с запада король Артур и его доблестные рыцари, с севера Александр Невский, с востока Дмитрий Донской с 3 богатырями и всей дружиной. Папа, толково, это толково. Ну вот
Учти только, что 3 богатыря, они живут в Киеве, да? А у Донского будет очень длинный путь, а впереди у него еще будут горы. Еще нужно узнать заранее день казни и как-то сообщить всем участникам. К следующему вечеру у меня появляется план. Когда Жанне в подвале Инквизиции будут выносить приговор, его услышат мыши и расскажут вестник. В Англию полетит ворон, в Новгород сокол, в Рим стрелу с сообщением пошлет амур, а до Москвы сообщение как по телеграфу передадут друг другу сороки. А путь через горы будет успешным, если позвать Суворова. Доказательством служит альбом, развернутый на картине «Переход Суворова через Альпы». А если все участники похода возьмут с собой санки, то с такой высокой горы, раскатившись, они могут доехать до самого Руана, причем очень быстро. Трудно только с переброской дружины Невского. Ковров самолет мало и на всех не хватает. Вот тогда советует мама. Нужно позвать пегасов. Их-то точно хватит. Ведь у каждого поэта свой пегас. А сколько поэтов на всем мире. Вот так мы спасли Жанну, а потом она сражалась на Чудском озере и участвовала в Куликовской битве. А завтра снова будет утро, и опять будет счастье. Приближался день рождения. Исполнялось 6 лет. И было совершенно ясно, что никаких подарков в этот раз не будет. Как-то неожиданно прошли дожди, и за колючей проволокой возле жилой зоны вдруг не ко времени расцвел тюльпан. Совсем рядом, только протяни через проволоку руку, стояло чудо. Узкие, длинные, темно-зеленые с коричневыми штрихами листья. И на невысоком стебле темно-красный полураспустившийся бутон. Бутон слегка кивал, как будто звал к себе и говорил: вот я, тюльпан, я подарок тебе, я твой. И потянулась к цветку, чуть-чуть не достает, присела на корточки, соображает, как и куда просунуть через проволоку руку, Чтобы точно дотянуться. Чья-то тень обернулась, улыбаясь во весь рот. И на голову обрушился удар прикладом. Рука, приклад, а дальше темнота. Лежала недели 3. Кровотечение, правда, сразу остановила одна из арестанток. Она же собрала сломанные кости носа и челюсти. Забинтовала, чем было, чтоб не смещались. С тех пор на лице остались 2 шрама. Уходя на работу, мама закрывала верхнюю часть ямы развернутым чемоданом, чтобы солнце не било в глаза. А лагерное начальство разрешило принести большую охапку стружек на дно ямы. Лежать было сравнительно мягко, тепло. Волосы выстригли, так как колючая проволока в нескольких местах разорвала кожу на затылке. В середине сентября поправилась. Более-менее отросли выстриженные волосы, расчесывала их, как могла, маминым гребешком. Зеркала не положено, зеркал никаких не было, потому что поэтому пудреницу в лагере отобрали. Стекло иметь при себе строго запрещено. Однажды увидела свое отражение в ведре с водой и испугалась. Смотрела лохматое чудище с серыми перьями, торчащими в разные стороны вокруг головы. «Мама, это я?» «Пустяки. Все со временем выровняется», — улыбнулась мама. Оказывается, когда выстриженные в 2 местах волосы отросли, на голове образовалась совершенно немыслимая прическа из давно немытых волос самой разной длины. Ножницы не давали, не положено. Поэтому так и ходил. Не хотела ни с кем, кроме мамы, играть и даже разговаривать. Уходила подальше от навеса, садилась на землю и часами смотрела в степь. Отца папы я не помню. Зато я помню карманного пальто. Если я запускала туда руку почти до плеча, там всегда находилось что-нибудь очень вкусное. Помню большую теплую руку, за которую я держалась, когда по выходным мы ходили гулять. И голос помню. Очень низкий, бархатный. И вот папа рассказывает мне сказку о том, как маленькая, но смелая девочка без имени спасает свою маму от злых разбойников и зарабатывает себе имя звездочка. А знаешь, в драке всегда проигрывает тот, кто первым заплачет. Если не плакать, обязательно победишь.
А если никак не можешь не плакать, давай попробуем потерпеть. Может быть, получится. Наберем воздух, будем терпеть вместе. Дальше ли? Глубокий вдох. Терпим, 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 терпим. Фу. Выдох. Вот. И боль прошла, и плакать расхотелось. Ну, все хорошо, человечек? Нужно, обязательно нужно уметь терпеть, запомнишь? А если не заревел сразу, то вообще смешно реветь потом. Тем более человеку, которому уже целых 6 лет. Однажды сидела и слушала степь. Припрыгал очередной кузнечик, маленький, серенький, с темными тоненькими прожилочками на крылышках. Прыгал он не очень далеко и пошла следом. Так и двигались вдоль проволоки. Кузнечик прыжками, а Канбала-Акбала — сахарная девочка. Белый ребенок шагом. Вдруг со стороны степи послышались незнакомые звуки. Подняла голову, по степи носился жеребенок. По ту сторону проволоки слева у коновязи стояла задумчивая лошадь. Она как будто дремала, только уши слегка шевелились. Лениво обмахиваясь хвостом, она изредка косилась в сторону расшалившегося жеребенка. Вот уж непослушный ребенок. А этот неслух радостно скакал по степи, распушив, задав свой маленький хвостик. Ему было очень весело. То он бежал прямо, то боком, то резко поворачивался на месте, взбрыкнув всеми 4 ножками, и снова мчался, описывая вокруг мамы круг. Темненький, с белой полоской на мордочке, на высоких ножках, еще безгривый, со смешным ёршиком вместо хвоста. Он самозабвенно отплясывал свой детский лошадиный танец. И все это было так красиво, что он тоже начала пританцовывать на месте, а иногда оба вместе подпрыгивали. Вопля! Оба радовались солнцу и степному простору, хотя и по разные стороны проволоки. В разгар этого парного танца на расстоянии послышалось ворчание. Предупреждающее ворчание. Там в 3-4 метрах за проволокой всегда стоял сторожевой пес. Да какой! Ростом с очень крупную овчарку, только гораздо шире в груди, густая серая с рыжеватым оттенком шерсть, странные почти круглые уши, так обрезаны, черный нос и большие светло-коричневые глаза. Пес спокойно, очень внимательно смотрел, прикидывая, не опасно ли для скачущего в степи малыша. И Канбала объяснила ему, что жеребенок очень нравится, что тоже очень хочет побегать вместе с ним, и что здесь плохо, что хочет домой, но маме не жалуется. У нее и так все болит, и в кровь стерты на ладони арубанок. И что писем от папы нет, потому что никто не знает, где мы. Не положено, адреса тут никакого нет. Так, пес все понял. Он подошел к колючей сетке, повилял хвостом, потом лег и просунул морду до половины в отверстие у земли. Канбала сказала, что очень хочет с ним подружиться, погладить его. Но подходить к сетке ближе, чем на метр нельзя. Присела на корточки и рассказывала ему, какой он красивый, как было бы славно, если бы они дружили втроем. Он, она и жеребенок. Вдруг что-то обожгло ноги и спину. Вскочила. Рядом с камчой в руках, такая плетка из ремешков, стоял человек в штатском. Он заорал и снова стегнул по спине. На несколько секунд оглохло и ослепло. Первым вернулось зрение. Штатский широко раздевал рот и тыкал пальцем. Заруби себе на носу! Ну и вцепилась зубами в этот палец, повисла на нем, как клещ. Он рукой трясет, а она волочится за ней, как тряпичная кукла. Он кричит что-то громкое, но слов не понять. При каждом ударе плетью она только стискивала зубы еще сильнее. Ну и прокусила ему этот палец. Она хотела отпустить этот палец, но зубы почему-то не разжимались. И наконец он просто заорал, без слов. Помолчите минутку. Раздался рядом спокойный голос мамы. И дядька вдруг замолк. Да выплюнь ты эту гадость. И выполощи рот, а то набралась всякой заразы, сказала мама. Взяла ее на руки и понесла к навесу. Она мгновенно засунула в нее на руках. А вы сходите в санчасть, там вам остановят кровь и, может быть, сделают уколы от бешенства. Проснулась поздно вечером, проспав обед и ужин, есть не хотела. Болели вздувшиеся рубцы на спине и ногах. Нас продали в рабство, что ли? Ну что теперь, рабы? Ну что ты, моя хорошая? Рабство – это состояние души.
Свободного человека сделать рабом нельзя. Давай я расскажу тебе одну историю. Князь Курбский от царского гнева бежал. С ним Васька Шибана, стремянный. Князь тучен был. Конь под ним смыленный пал, и рабскую верность Шибанов храня, Свавол отдает воеводе коня. И уже потом проза и об Иване Грозном, и об опричниках, и о ссоре Курбского с царем, и о побеге Курбского, и его обличительном письме к царю, который не побоялся отвести Шибана. И что Грозный велел пытать Василия Шибанова, и что заплечных дел мастера неизменно докладывали царю, но слово его все едино, он славит своего господина. Как ты думаешь, Шибанов раб? Нет? Наверное, нет. Конечно, нет. Конечно, нет. У него душа свободного человека, хотя телом раб. Пролежала неделю, пока зажили рубцы. Не хотелось есть, не хотелось смотреть на степь, не хотелось разговаривать, даже с мамой. Ну давай походим в сторонке, поговорим. Мама, мне ничего не хочется. Да, у тебя очень сложно, у тебя совсем взрослая проблема. У тебя сейчас такое состояние, про которое говорят, ой, глаза бы мои ни на что не смотрели, белый свет не видно. Это бывает, когда человек потерял надежду найти выход. Ты потерял, так давай поищем вместе. Вот ты знаешь, у Сергея Есенина у него стихи. Не жалею, не зову, не плачу. Все пройдет, с белых яблонь, дым. Красиво, правда? А ведь это про то, что жизнь течет, все проходит. Знаешь, когда у человека беда, всегда кажется, что именно ему больнее и хуже всех на свете. Но за 1000 лет, что человек живет на земле, прошло много-много миллионов жизней. И такая же беда уже случалась с кем-то другим. Ну, конечно, от того, что ты это знаешь, твоя личная боль не становится меньше. Но эти знания не помогают не потерять надежду. Да? А вот у кого просят помощи люди, когда им совсем-совсем трудно, когда кажется, что на земле им никто не поможет? У кого? Бога, да? Да, Бога. А какую молитву знают все? Какими словами просят Бога о помощи? Ты же тоже знаешь эти слова. Отче наш? Да, правильно, Отче наш. Говорим мы все, когда хотим обратиться к Богу. А ведь это маленький кусочек из книги, который называется Библия. Это главная книга христиан. А в других религиях есть свои главные книги. И там написаны их главные слова, с которыми они обращаются к Богу. И знаешь, даже если человек не ходит в церковь и не очень верит в то, что Бог живет на небе или сидит на облаке, эти слова помогают ему. Ты прислонись ко мне, давай вместе прочитаем «Отче наш». Только очень тихо. Ты не вслушивайся, как звучат наши голоса. Прикрой глаза, слушай музыку и ритм. Может быть, ты услышишь главные для себя слова. Отче наш, и жизнь на небесе, Отче наш, и жизнь на небесе. Светится имя Твое, да светится имя Твое. Придет царствие Твое, да придет царствие Твое. Да будет воля Твоя, как на небесе на земле. Хлеб нам насущный дашь нам, если оставишь нам долги наши, я же мы никому наши. Не видишь нас в искушении, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство, силы и слава, имя Отца и Сына, и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь. Аминь. Только не обязательно говорить мне сейчас то, что ты услышал. Это твое. Царство Божие внутри нас. Учись слышать Бога в словах и поступках людей. Вот это было вообще совсем непонятно. Но я запомнила эти слова, почувствовала, что это что-то очень-очень важное. Еще довольно долго гуляли. В жилой зоне надзиратели смотрели не так строго, как в рабочей. Мама вечерами тихонько пела, рассказывала истории. Попробовал бы кто-нибудь запеть на работе. А тут... Мама, давай споем. Да, давай. Он такой поэт. Языков у него есть. Очень хорошие стихи. На эти стихи была написана музыка. Вот, послушай. Нелюдимо наше море, день и ночь шумит оно, в роковом его просторе много бед погребено.
Боковом и по просторе много бед погребено. Смело, братья, ветром полный парус мой направил я. Полетит на скользкие волны быстрокрылая ладья. Облака бегут под море, крепкий ветер язык черней. Будет буря, поспорим и поборем самый с ней. Смело, братья, туча грянет, закипит громадовод, вышивал сердитый станет, глубже бездна упадет. Там за дальней непогодой есть блаженная страна. Не темнеют небосводы, не проходит тишина. Смело, братья, бури полны, прямо и крепко, как сон. Нас туда выносят волны, будем твердыми душой. Тебе понравилось? Очень. А как ты думаешь, про что эта песня? Ну, про море, про бурю, про моряков? Нет, ну, наверное, нет. Ну, скорее всего, нет, раз ты спрашиваешь. Знаешь, у взрослых есть такие выражения: волны жизни, светлая даль, жизненные бури. Я подсунулась к маме под локоть, прижалась к теплому боку и закрыла глаза, замерла. И мама вопросительно посмотрела на меня: мамочка, я все поняла. Это песня про нас с тобой, про сейчас. Да. И пусть выше вал и глубже бездна, но наша душа, как прямой крепкий парус, мы обязательно доплывем. Ура! Мы доплывем. Закричала я во весь голос, запела: нас сюда выносит волны, будем твердыми душой. Мы шли под грохот канонады, мы смерти смотрели в лицо. Я еще очень много чего пела тихонечко. Среди нас был юный барабанщик, вода как шел впереди, ну просто жизнь, она же как-то налаживалась. И захотелось и петь, и играть. Я хотя по-французски, по-немецки мама без нее мне петь запрещала. Отряд по бережку шел издалека, голова обвязана, кровь на рукаве. Ну ничего себе, командир, да? Даже санитара себе в отряде завести не может. Голова обвязана, кровь на рукаве, след кровавый стелется по сырой траве. Ну что это за отряд, а? Даже своего собственного командира не перевязать не могут, далеко же они уйдут. Ну еще вот это, конечно, моя самая любимая. Ныне веют над нами темные силы, нас злобно гнетут. В бой роковой мы вступили с врагами, нас еще судьбы безвестные ждут. Но мы поднимем гордо и смело знамя борьбы за рабочее дело, знамя великой борьбы всех народов за лучший мир, за святую свободу. На бой кровавый, святой правый, марш-марш вперед, рабочий народ! На бой кровавый, святой правый, марш-марш вперед, рабочий народ! Мрет в наши дни с голодухи рабочий, станем ли, братья, мы дальше молчать? Наших сподвижников юные очи может ли вид эшафота пугать? В битве великой не сгинул бесследно, павший с честью во имя идей. Что ты поешь? Их имена. Какую песню ты поешь? Повторил он. Подняв голову, уставившись прямо ему в глаза, пошла в наступление. Вихри враждебные веют над нами, пела, делая маленький шаг на каждый песенный такт. Места хватило только для двух первых строчек. Про роковой бой и безвестные судьбы допевала, стоя в 2 шагах от него, сжав кулаки и закинув голову, чтобы не потерять его взгляд. А глаза у него смеялись. Спой мне еще что-нибудь. Ты ведь любишь петь?
А какой конь тебе больше всего понравился? Рыжий? Это мой. Мне он тоже нравится. Пойдем. Я тебе его покажу. Пойдем, со мной можно. А я тебя узнал. Ты та девочка, которая всех кусает, верно? Вот еще глупости. Я вообще не кусаюсь. А этот, он первый начал. А когда пристают, нужно дать сдачи. Это хорошо, что ты умеешь дать сдачи. А чего он к тебе пристал, как ты думаешь? Дурак, наверное. Да, очень может быть. Это все мама тебе объяснила? Вот еще. Я что, маленькая, что ли? Сама подумала и догадалась. Но вы же с мамой говорили про это. Что она тебе сказала? Нет. Сначала я очень долго спала, а потом нам некогда было про это говорить. А про что же вы говорили? Про Толстого, который Алексей Константинович. А вы знаете, у нас целых 3 писателя с фамилией Толстой. Есть еще Лев Толстой, он писал про войну и мир. Но мне это еще рано читать. Сейчас есть еще Алексей Толстой, но про него мама сказала, что его мне рано читать. А первый Толстой написал про князя Серебряного. Очень интересная книга. Но мама мне до конца еще не рассказала, осталось еще несколько дней. А вы не знаете, откуда вылупляются кузнечики? То есть как? Ну, из гусеницы получается куколка, а из куколки вылупляется бабочка. А кузнечик тоже из куколки или из чего? Мама забыла. Извини, я тоже не знаю. Я смотрю, ты уже перестала сердиться на меня. Почему ты так сердилась вначале? Я думала, что вы тоже будете драться прикладом. Я не дерусь. Кто же это тебя? У меня был день рождения, и фея Моргана подарил мне красивый тюльпан. Он был рядом, но по ту сторону. Я его даже сорвать не успел, а он меня прикладом. А дальше что? Не помню. Мама говорит, что я все забыла, и это очень хорошо, и не нужно ничего вспоминать. Мне говорили, что ты никогда не плачешь. Ты смелая девочка. Знаешь, когда я был маленьким, я тоже никогда не плакал на улице. А вечером жаловался и плакал маме, и она меня утешала. А тебя как утешает мама, когда ты ей жалуешься? Какие слова говорила мама, когда ты плакала ей, что тебе больно? Вы что, совсем? Ну как я буду ей жаловаться? У мамы же руки болят. Мы даже есть ходим самые последние, когда уже все остынет. У нее руки горячую миску держать не могут. Я сама каждое утро слышу, как бригадирша кричит на мою маму. Ну, ты, белоручка колченогая, опять ни хрена не держишь. Ни хрена это такой рубанок, наверное. Пойдешь саман сушить. А моя мама ничего не сушит. Она целый день большущие кирпичи переворачивает. Вон с той стороны площадки хорошо видно. Я же вижу оттуда, как моя мама работает. Она все наклоняется и переворачивает. А у нее нога не гнется. Она на одной ноге наклоняется. Она вам что, цапля что ли? Чтобы на одной ноге стоять. Она потом на коленках там ходит. У нее коленки уже распухли. А моя мама никому даже не жалуется. Она мне всегда улыбается и поет красивые песни и сказки веселые рассказывает. А ночью, когда думает, что я сплю, руки укачивает. Ей же так больно. У моей мамы все руки в крови, а кирпичи грязные. А здесь никаких бинтов нет и йода нет. И ничего нет в санчасти, одна пьяная рожа. Я этого красномордого каждый день вижу, ходит тут. Я и так все время боюсь, что у моей мамы кровь заразится и будет Горгена. А вы сами жалобщик дурацкий. Выпалил. И перевезя дух добавил. И вообще я больше с вами разговаривать не хочу. И убежал. Ну, атаман. Крепко нажаловалась на всех начальнику НКВД. И под конец даже накричала на него. Там сейчас такой сыр-бор, дым коромыслов. Всех освободить от работы, лекарства дать, мазь, порошки, чисто забинтовать, руки, голову, ступни, коленки, у кого что.
работы по строительству бараков закончить, чтобы лагерь был готов к приему своего контингента. Своего контингента, то есть новых заключенных. Вообще, женщин и детей не должны были отправлять в лагерь. Они были приговорены только к ссылке, как чсир, члены семьи, изменника Родины. Лагерей в стране не хватало, надо было кому-то строить новые. Поэтому они и другие такие же жены и дети врагов народа попали сюда. Через несколько дней всем выдали проездные бумаги. Женщины с детьми разъезжались к местам ссылки по всей Киргизии. Фрагмент повести «Сахарный ребенок». Приключения Стеллы, если можно их так назвать, еще будут очень разнообразны за время ее пребывания в Киргизии и дальнейшей жизни. Но об этом можно прочитать в книжке. А я хочу поблагодарить участников читки Дашу Семенову, Георгия Горничка, Влада Погибла, Олега и Серафима Антонова. Режиссер читки Нелли Уварова.